А как оплатить картой? Мы сейчас в магазин повезем. Да. Зачем? Не надо, я хочу. Я что только могу. Ну как это было запущено? Зачем вы вообще Заявление вопросы рекламы. Ну иди к подъезду, зайди в бабушку хотя бы, пузырек знаете. Сейчас домой зайдешь. Ладно? Я сказал, одному озвучил, он говорит, да, дойдешь ко мне, второму звонил, я говорю, я разговаривал со вторым, я говорю, ну, как бы, информирую вас, того, как не переместить отель, вот. Да, я сейчас помечу, все. Не знаю, еще не пометил.
старейший. Понятно. По-другому никак. Как я переправил? А, как переправить? Ключевое слово, наверное. Вступление очень позднее. Прям вот тут. По барабану. С утра пустой был, 134 ёбнул. Приезжаю утром на заправку, ни одной машины стоишь, ни одной. Как? Я волк. Я вообще в шоке был. Я мой заправщик, говорю, где все там? Больше не знаю. Второй говорит, вы меня пробуешь уже заправить. Никого не было. Все заправлены. Нонсенс. Нонсенс. Что, дёрнется там? И это, воздух не нравится. Низкий давление. Дурак. Я говорю, а знаешь, что им делать? У меня есть такая мысль, вот была тут, блядь. Вроде все говорили, что когда сцепление меняют, как бы надолго ставят. Не меняют. Ты вообще куда в сервис откладываешь? А, это 415, там вообще дорог стоит, все равно не значит. А я а мы тут сумку нашли. Ага, стючок. Голова, колес попал. Зато Газпром пошел нам. А вы там сцепление? Вот его работает. Завтра найдем опять. Я масло смотрел, но Семерка. семерки. Спокойно я просто вроде ничего такого особенного. Просто бесплатно. Сделали только 23-й. Стрихари ездили. Я сейчас нормально дорубил. Реально, на рублей поднял. Народ начал. Да. Народ на меня. А единственное, что радовал отец, сразу было. Вторник, полтинник, без датчик. Напрягал. На остановке вот приезжает. А ты где? День по 27-му. На Победе? Там вроде заказ снимали. Да. Вчера. Она села, я не знаю. Вы едете или как? Едете? Как же? Спрашиваю. Дело в городе театральном. А ее кондуктор. А у меня кондуктор не должно было быть. Она такая, а я хотел проверить. Она проверила ее, потом там чисто вышли.
Давай меня разобрать. Нет. Нет, у меня опять была в пол. Да? Давай. Построй. Нет. А это вчера. А это вчера. Так, переписывай. Ладно. Ладно. Идем там, только. Мало, я в прошлый раз. Сажусь. Андрюха, который раньше гонял. А как тебе пошел? Точнее, он даже не сказал, на. Я говорю, что там? Нет? Смотри, а все всегда не дают, да? Как Нет, бы я это. пробился, блядь, в гараже все равно могу, блядь, зайти, нет? А я, блядь, доехал, блядь, и бульвар Эльзы, блядь, вот, блядь, Мчался. а? Мчался. И вот как всегда, я говорю, потому что когда нахуй надо сую, на всякий случай, на всякий случай. А когда надо, хотя бы копить Будет понятно, послезавтра. Завтра. да, и после выходных надо поискать. Нет, если я на ординатурках это брать, Ну, раньше тут полгода уже стоит. Что они там все делают? полугода. Да. Дверь, Я каждый раз на раз. дверь снимает. Я думал, вроде 370 сейчас отдали, вроде на ней. Периодически стоят. А так? У него дверь то ставят, то опять снимают. Я не знаю, что это такое происходит. Не прокиснуть, не покись. Телефон, видео, магнитофон. Прости.